Костер в тайге должен, короче, наполовину состоять из сырых. Сухие у вас быстро будут гореть, вы только будете бегать и собирать их, и у вас времени не останется на рыбалку. А так сырая, видите, потихоньку тлеет. Да и пусть она тлеет. Дым идет, отмашку медвежью дает, медведь ее чует. Вы как бы уже аурой дымовой защищены от медведя. Поэтому не торопясь, спокойно. Все, как говорится, комплекс мероприятий, направленный на то, чтобы сохранить себе жизнь в тайге. Это как бы половина сырых, половина оптимальное состояние выбирайте. Сухие натащите, он у вас вспыхнет и сгорел. А так вот сырые и сырые, когда их подожгли, они тлеют и тлеют и дают дым, спасающий и от клеща, и от медведя.